Ну как, я просто сделаю общий отчет по НМК, который мы наговаривали, общий должен быть, а потом те доклады, которые у нас прописаны, потому что часть докладов, они и продолжение НМК идут, и отдельно как бы дополнение по образовательным процедурам. То есть у нас в составе получилось по научно методическая комиссии, с активной деятельности, она в ноябре прошлого года поменяла свой состав. То есть вот я показываю, что у нас теперь поменялся, после что это А вы запустите презентацию, у вас есть голод и нет. Конец. Называется презентация, да, секция. Наталья Ивановна, ты слышишь? Презентация. Запустите, секция 2012, по-моему, называется. Да, да, давай. А что вот это там, да? Э, оно называется... Ничего, мать... Нет, нет, нет. Это 2012. Есть. Нет. Есть? Есть. Есть. Да нет, есть... Уже да. да. Ну открывайте, второй фаз. Видите, подкомиссия. То есть в ноябре прошлого года поменялся состав. То есть это поменялся состав по всему менеджменту, переделали все подкомиссии. У нас тоже есть изменения, просто вы можете смотреть, что у нас вошло. Теперь заступником головы Петулова это... Заведующая отдела Национальной Академии новых института прогнозирования ГИС Наталья Владимировна рядом находится, это наш секретарь всегда был. Скировоград, которого мы, по-моему, ни разу не видели, да? Скировограда. Mm. Дальше. Кононенко, это ХПИ. К сожалению, у нас сейчас не получается. Львовская политехника молодцы, вы ушли на запрещенный режим обучения в этом году с Евро-2012. У нас все идет по-старому, у нас есть и тут дух И не только у нас в университете, а везде в Харькове. То же самое и ХПИ, и еще тут будет автодорожно следующие дни, которые не давали. Но сейчас идут защиты, к сожалению, они вырваться не могли. Мало это Днепропетровск управление проектами по нашей подкомиссия подкаминная, это Киевский национальный правовой экономический институт РАЧ, знаем это по управлению проектом РАПАК, Вели ВИЛИНОВА, это Смолер Любовь Галливовна. Наталья Ивановна знает, что это с менеджмента она у -у -у. вошла. Наталья Ивановна, Шаповал, это тоже Одесса, но сейчас уже народе как Киев. Спак Наталья Ивановна. Это мы первый раз видим, что от вас еще есть спак. Спак по-моему, сегодня делал доклад, да, или был в программе у нас записан. Телевый, Киевский национальный экономический университет и Естремская Елена Николаевна, она буквально сейчас минут через 5 уже была, она сегодня доклад будет делать. То есть вот состав нашей подкомиссии, новый а новую, как мы говорим, по тому, как мы развиваемся в таких университетах, на Украине есть подготовка. То есть мы говорим, менеджмент инновационной деятельности, это то, что у нас идет на базе бакалавра, по менеджмент и управление инновационной деятельностью, это то, что категориям. Раз, ряд, ряд университетов после одновременно установили вот 9 университетов, которые лицензировали и аккредитовали и одну специальность и другую. Хотя в принципе это полностью идентичные специальности по программам по ОПП. Часть университетов пошла по ОПП менеджмента. На основании берут только как, как, менеджмента и готовы непосредственно магистратуру. В основном это магистратура. И по управление активной деятельностью, тоже вот ряд университетов, которые подготавливают по данной специальности. Значит, ну, здесь мы эти вопросы уже несколько раз обсуждали, насколько это нужно не нужно, но мы ну, видим, в 2012 году уже тоже произошли аккредитации по этим двум специальности. То есть они существуют абсолютно нормально, адекватно. я наверное, у них по управлению. Заходы, какие мы делаем, это обсуждение непосредственно концепции маэстрой не подготовки по специальности менеджмента инновационной деятельности. Но когда мы говорим менеджмент, мы подразумеваем и управление. То есть это и специфическая, и менеджер, менеджмент, и администрация. Ну, мы хотели бы, конечно, услышать и пропозиции еще до переч... перечня спецлабораторий и кабинетов. То есть на последнем мы эти вопросы обсуждали, дали в такое тоже положение, которое может быть общее. Нам, конечно, бы хотелось, но ну, опять-таки, в первую очередь от Донецка, от Львова, от других кто и в данной подкомиссии находятся какие-то типа предложения, а что будут включать с тобой эти спецлаборатории и сами кабинеты методическая литература, мы уже сейчас наговаривали такие, план подготовки, план работы это месяц на 2013 год, рецензирование экспертизы, чем пособия, это сейчас достаточно серьезно у нас проходит, было менеджмент для администрирования, в том числе мы тоже даем рекомендации, какие учебники необходимо, мы рекомендуем для подготовки по данным специальности по заседаниям секции мы фактически что мы проводили в Квитне 2011 года, это у нас в университете в Алуште, Донецк Радос на это всегда реагирует, проводим ряд месяц конференции еще и дополнительные, и заседания секции, ну и сегодня проходим. То есть здесь у нас как раз есть и слайды, и Наталья Ивановна, выступает на секции, и дополнительные еще на других заседаниях секции. Значит, здесь можно еще обсудить другие вопросы, что, ну, в принципе, оттягиваем одно весеннее, одно весеннее заседание РНК на, на Харьков, но мы готовы поделиться. В данном случае, может, не обязательно Львов, не обязательно Донецк, может, здесь более удобно будет рассматриваться до Почему? Потому что удобнее добираться с Харькова до Донецка, до и со Львова, потому что мы видим количество участников, даже членов секции, оно ограничено, не все могут добраться вовремя это на обсуждение выносится, то есть где проводить весеннее заседание секции. Конференция, которая с участием секция, это наша традиционная, которую мы организуем, это в Славском зимняя конференция в рамках управления. Там мы вместе с политическим институтом организовываем данные вот она, члены секции подтягиваются. Вы видите, сейчас я на веду, Если я не знаю, не Илон, Наталья вас приветствует, да нет. Конференция которая Конференция, которую мы проводим, это Байскавка, Алушта. В Запорожье тоже проводилась экстрационная идея молодежи и социально-экономического развития Украины 21 старшего столетия. И в Харькове по сетке актуальной проблемы национальной деятельности управления интеллектуальной властью. Следующий слайд продолжение этих конференций, то же самое и Львов хорошо участвует по управлению властинным процессом в Украине. Наталья Ивановна организовала достаточно мощную конференцию. Следующий слайд. Ну, пропозиции. Пропозиции нам надо по структуре и содержанию программ государственного экзамена по базовому образованию и положению про выполнение, выпускной работы дипломной как основной заставок диагностики. То есть здесь предложения фактически еще как, их окончательно они не утверждены, их только показали, что давайте разрабатывать. И я понимаю, сейчас все, кто будет э, новые предложения вносить, мы должны каким-то образом обсудить. Все равно в таком э, формате мы их обсудить не можем. То есть здесь я призываю, если у вас есть предложения, давайте по электронной почте на мой адрес, чтобы мы могли оценить это, сформулировать какие-то общие требования, и потом вот седьмого, 8 и у меня в Одессе будет проходить президиум, и тогда он будет докладывать эти все предложения и по диагностике, и по программам, и по перелику ломов до лабораторных кабинет, кабинетов, кабинетов менеджмента инновационной деятельности. Рецензировали мы учебные пособия по, для инновационной деятельности. Это у нас было, вот и Донецк представлял управление инновационной деятельностью, вот, экономика инновационных предприятий, профессор Хопта и Наталья Ивановна по стратегическому управлению инвестиционного розыска предприятия и Федлова инвестиционная политика опять ручная, которая тоже у нас уже вышла. То есть новых мы пока не видели, все которые рекомендовали для управления инвестиционной деятельностью. Если есть, давайте тоже обсуждать, смотреть какие, тогда будем выбирать, кто у нас будет и рецензентами, и предполагать, что дальше на президиум НМК планы работы, которые на это будут, ну, они у нас как бы такие классические. Это и по лицензированию те, которые будут, мы лицензируем те, которые собственные, и часть там уже из менеджмента дается лицензирование из смежных э, направлений. Работа в составе авторских групп подготовки, то есть сейчас мы участвовали в общем, в общем петручнике, который делает подготовку. дело, Мы тоже писали, как официальные киевские, донецкие, я не помню, честно говоря, были там в или нет. Проводим две секции, говорим, где-то одна травма, другой в РС, с если никто не будет удержать это оружие, то по травме я буду предлагать Киев, если у кого-то есть желание, мы готовы тогда переключаться. Или на Донец, ну, все-таки будет достаточно далеко, может, не все смогут приехать. обговорення методичної літератури по спеціальностям управління инционной діяльності і менеджменту національної діяльності і формированию планной станет. Вот наша плана, которую ми на этот 2012 год планируем сделать. Все, спасибо за внимание. А на якісь питання то вопросы Дякую, Роду. Я хотіла запитати при таке питання. Відомо, стандарти з від менеджменту є, бакалаврат. І магістратура ОПП. Ми вже з цього року перейшли на менеджмент інноваційної діяльності на півтора роки. І, відповідно, сподіваємося, що не буде проблем з набором, бо завжди було на інший менеджмент магістерські програми рік, а менеджмент інноваційний півтора, і в нас була певна проблема. Е, тепер е, ми прийшли на півтора року, ОПП є, плани є, все зрозуміло. Тільки немає ОКХ загалом на менеджменті. Ми

Поэтому информация, какая у вас, такая у нас. Мы ожидаем, что это будет вот 7 июня в Одессе. Чтобы было что-то представлять, потому что нас просили предоставить информацию потому в каких вузах открыт а, менеджмент российской деятельности. То есть они хотят подготовить количество комплектов. И мы понимаем, что там будет какое это дальнейшее развитие. Мы надеемся, мы тоже получили приглашение в Одессу. Мы пробуем, мы обещаем, мы пробуем быть, может, вместе просто... Е, ну, все таки, ОКХ це теж важливий документ, ми цього року проходили акредитацію, у нас були би, проблеми. Ну і там все-таки з тими посадами, у нас все-таки ще до кінця не визначено, там, де наші випускники мають працювати, це одне з таких наболілих питань. І е, ця освітня кваліфікація теж таки було дискусійне. Вам сказав, бай писати через кому, магістр, там, наприклад, з інноваційної діяльності і якийсь там управляючий, да. А у нас сказали, що тільки одне треба вибрати, і тут теж таки багато дискусійних саме до МНК, до топ-менеджменту, бо відповіді від них різні в такому плані. Що, Данечки, як, як ви, там з набором цього року сподіваєте? Ну, во-первых, ми ушли от ситуації, что года полтора года. То есть мы говорю, все магистратури уводим на полтора года. У нас все теперь... Теперь тоже року. Да, ну, поэтому здесь тогда ситуация не возникает проблемы по подготовке. То, что нет полных комплектов документации по специальностям, но, к сожалению, мы тоже тут не можем пока ничего сказать. Навіть краще не знати на комуніх підприємства, бо відомо, что там навіть ОПП нема. Взагалі стандарты працюють по дуже старих, 2003-2005. Тому в тому напрямку менеджмент І випереджає економі... ну, економічний напрям. У нас є хоч стандарти, і ми можемо вже якось винісом працювати. Ну, як відомо, о... КНЕО, який розробляє є розробником стандартів з економіки і підприємництва, сказала, що тільки коли буде новий закон підписаний про вищу освіту, тоді вони будуть робити ці стандарти. Тому, хоча б поки що на менеджменті хоч то є, тоді можна якось стандартизувати. Ну да, но и проблема возникает с тем, что никто же не думал, что новый закон не будет принято и останутся специалисты. У нас тоже эти проблемы возникают, потому что мы думали, что будем будет подготовка только одних магистров. Пойдем в сентябрь и со специалистами и с магистрами на нас не полную документация. Ну давай. И народ, и народ. Вопрос да. есть такой. Значит, вот это заседание, которое будет в Одессе, вы туда приглашаете только членов комиссии или все вузы, которые выпускают эту специальность? Нет, значит, во-первых, это заседание президиума. Делают таким образом. Приглашают всегда обязательно голову всех из-за собственника головы или еще дополнительная секция, которая делает заседания там. Вот там обычно то логистика делает, то еще кто-нибудь. Но списки формирует Киевский национальный торгово экономический университет. Поэтому я на прошлой неделе получил приглашение, что надо обязательно быть из Советской дня. Я вот Наталья Ивановна говорила, она говорит, она не получила. А вы не спрашивали у Кузьмина? Кузьмин получал? Наталья Ивановна. говорила с То в мене така інформація, що четверо з політехніки, це е, з е, Кузьміне, як голова півсекції менеджмент зовнішньоекономічної, мельник як секретар під секції Крикавський і Чухрай е, є запрошені сьогодні. Дзвонили от Мельник мені власне, передала, що випала. Ну жив'йом я секретарець не маю, але тих четверо усіх запрошені. Хто приїде, я точно не знаю. Ну, це вирішує Валентина Михайлівна, це вирішує. Не этой секции, это президент МК и вырисует ну, торговельник. Да, да, да. Ну, такие дела. Я не знаю, какие критерии они, как там, они собирают. Но... Они свои. Михаленко. Звоните в Киеве Михаленко, она как бы все выписывает, если это на Да, Гуляева, Кузьменко, вот это их такая партия. Понятно. Ну, вот здесь это будет интересно, это. Думаю, да. Хорошо, спасибо. Ну, если мы туда не попадем, то я думаю, у нас есть с вами контакт и мы сможем хотя бы через вас эти вопросы прояснить. Okay, Игорь Владимирович, okay. well, у меня все. Если вопросов нет, да. мне нужно дальше продолжаться. Игорь Владимирович, я пропоную Теперь перейти коротко. У нас есть ряд доповедей: Донецк и Львов, какие чекают. То можно мы по этим домой чтобы коротко доповіли доповідаючи по тематиці, яка стосується в тому числі і підготовки фахівців з інноваційної тематики і э, загалом роботи секції. Не заперечуйте. Я не заперечую, но у нас там є заклади, які ми хотіли би теж послужити вам рамках этой секції. То Конечно. есть у нас Елена Николаївна появилася на Елена Є на Николаївна і начнем, оскільки вона у нас речі да. прогуляла. на раді вас бачила.